Генеральная прокуратура Турции потребовала для мафиози Седата Пекера пожизненного приговора и лишения свободы общим сроком до 392 лет. Инстанция подготовила обвинительное заключение в отношении 92 подозреваемых, 26 из которых уже задержаны. Все они члены ОПГ. Среди фигурантов дела центральное место занимает лидер банды Седат Пекер. Известному криминальному авторитету грозит пожизненное заключение за подстрекательство к умышленному убийству некого Джахита Четина. Молодой человек погиб в результате вооруженного нападения 31 августа 2017 года в стамбульском районе Чекмеджи. По данным СМИ, он был ярым поклонником Пекера и занимался нелегальным букмекерским бизнесом. Тем не менее, впоследствии появилась информация о том, что именно мафиози стоит за преступлением. Помимо пожизненного срока, прокуратура добивается для криминального блогера в общей сложности от 262 лет и 8 месяцев до 392 лет и 4 месяцев по целому ряду обвинений. Создание и управление вооруженными организациями с целью совершения преступлений, подстрекательство к грабежу с применением оружия, ростовщичество, умышленное нанесение огнестрельных ранений. Обвинительное заключение направлено в уголовный суд на рассмотрение. Седат Пекер – глава одной из самых могущественных мафиозных группировок Турции, который некогда был убежденным сторонником президента республики Реджепа Таyyипа Эрдогана. С начала мая этого года криминальный авторитет определяет политическую повестку страны посредством шокирующих разоблачений, которые публикует в социальных сетях. В частности, он говорил об отношениях между государством и мафией, незаконном обороте наркотиков и убийствах, в которых замешаны бывшие и нынешние государственные чиновники и члены их семей. На днях мафиози, скрывающийся в Объединенных Арабских Эмиратах, заявил, что у него есть информация о существовании списка подлежащих ликвидации турецких граждан за рубежом. По его словам, в этом перечне фигурирует он сам, а также оппозиционные журналисты, цитирующие его заявление. Летом власти Объединенные Арабские Эмираты обратились к Пекеру с требованием перестать публиковать видео, критикующие другие страны, в данном случае речь, конечно же, шла именно о Турции. Тем более, что в отношениях Анкары и Абу-Даби наблюдается потепление. Сам мафиози заявил, что решил подчиниться этому требованию из соображений безопасности. Эмиратские власти также запретили Пекеру публиковать твиты о предполагаемой причастности турецких политиков и чиновников к незаконному обороту наркотиков. Тем не менее, новые эксклюзивные материалы криминального лидера о наркоструктуре внутри Турции были опубликованы со страницы РК Аджарера, оппозиционного журналиста, проживающего в Германии. Решения Аджарера опубликовать инсайды мафиози были восприняты неоднозначно, некоторые коллеги поддержали журналиста, другие осудили. Однако левая газета «Бир-Гюн», в которой работал обозреватель, решила расстаться с ним. После инцидента официальные лица Объединенные Арабские Эмираты предостерегли Пекера не делиться сообщениями или обвинениями в социальных сетях, используя чужие учетные записи. В противном случае криминальному авторитету пригрозили полной изоляцией от гаджетов и интернета. Однако мафиози уверен, что депортация из Эмиратов ему точно не грозит. Никаких красных бюллетеней в моем отношении выдано не было. Никто не может отправить меня в другое место, если я не совершу преступлений в этой стране. Самое большее, что они могут сделать, это попросить меня покинуть это государство. Объединенные Арабские Эмираты никого не сдавали. Здесь живут многие бизнесмены и главы государств, которые столкнулись с властью на родине. Они не сделали этих людей предметом торга, сделают ли они меня? Я в это никогда не поверю, исключает депортацию на родину Пекер. Как отмечают близкие криминального блогера, Интерпол 13 раз отклонял запрос на розыск мафиози. Таким образом, по-видимому, вдали от родины Седат Пекер может находиться в безопасности. Однако на фоне улучшения отношений между Турцией и Объединенные Арабские Эмираты за кулисами Анкара, вероятно, будет всеми усилиями добиваться депортации
неугодного мафиози.